Не выглядало так, не схоже, на то, чтобы все было правдой. Здравствуйте. Что у тебя, вышиванка что ли на, на да. тебе? На... Да, вышиванка, все правильно. А что, дай мне, ну, это как его... Подожди, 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 отдышись, да, а отдышись, а отдышись, я... а а сейчас я тебя услышу, а то ты все в кучу, ты как вот это... Ручка, где много стержней. Ты сразу все цвета хочешь включить. Отдышись и сложи слова в предложение. Да, я тебя выслушаю, все нормально. Хорошо, давай. давай. Слушаю. Выдохнул? Да. Выдохну. Где мне можно купить такую вышиванку? Мне нужен. Такую нигде. Хочу? Такую нигде. Мне ее подарила бабушка Вы, почти 20 лет назад. Да ладно. Ну да. 18 У вас с половиной. Вышила. 18 половиной Нет, она, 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 к мастеру, она, к мастеру, она у мастера заказала, мастер вышел. А мне бы такую нельзя, мастер? Ну Есть такую, ли? я не знаю, жив ли он даже, то им тот мастер, и вообще, где он, я не знаю. Я в Беларусь поеду, в, в, в июне я привезу. Мне? Так, это как это чревовещатель. Красная, а у него, видишь, голубая такая. Гол... Нет, она голубая, она... Голубенькая. Зелена. Голубенькая. Голубенькая, да. Зелена, да. зелена. Да. Ладно, не буду, буду смех. Ладно, это нет, это не к смеху, ничего. Все, понял. Пойдемте дальше. Да, а вы откуда вообще? Извините. Э, место Киев, Украина, а вы. Место Киев. Да. А у меня место из знаете как? такой? Кака? Как? Ешкар да. Это да? Мари, Мариэл или где-то там. Да, Мариэл. Да. Вот я так чисто через рулетку географию российскую учу. Или что-то слышу от россиян, или когда что-то слышу, вот у меня такая привычка хорошая, я сразу захожу, все проверяю. шуша А метлом? Да? А Кто россияне? То по-разному, по-разному. Да, по -разному, по -разному. То я как бы не, ну да, да. Ну это не то, что хомят, это... Иногда вообще не понимаешь, это как бы с тобой взаимодействует или просто какие-то звуки. А То, что вы такой просто интеллигент, они там что-то говорят, там, там, типа, там, петух голубой, там такой, да? Ну, обычно... Да, я говорю, я в этом не разбираюсь, мне женщины нравятся. А -а -а. Вот, поэтому... А -а -а. Кто куда, какой Но вам петух... Говорят, какой, да? Что да? я фашист на... Бандеровец. <связывая> вот. Почему говорят? За чего? Ладно, вы петух говорили, а на почему? Петух тоже часто говорят. Вот это, да, там все Шиша? Нав... Мне разговоры туда-сюда, туда это э, понятно, интеллигент потому-то. Ну да, да, надо же мы, мы чате, мы блеять. Вот. Но потому что украинский флаг, украинская вышиванка, вон, кружечка у меня украинская, написано, что я из Украины. Вот. То и и называют Бандерой. Нет. Не, бандера это просто все нравится украинское вам. Просто, вообще. Мне нравится. Мне нравится мова, нравится вот это вот, как флаг, трезубец, там это... Бандеры нравятся, правильно? Ну, шухей. Смотрите, да. э, те вещи, первые, первые вещи, которые вы назвали, это определенные маркеры, которые символизируют э, те вещи, которые я люблю, да. Конкретно да. эти маркеры я их люблю, потому что они это символизируют. Вот, то есть Отлично. у меня, скажем так, э, конкретно, э, скажем так, тут много каких-то э, маркеров украинских. Я это делаю специально в рулетке. Для того, чтобы так. это продемонстрировать, себя, промаркировать, демонстрировать, какая у меня будет, скажем так, риторика. Вот. Ну, это как а вы да. пришли, пришли э, в, болеть за свою любимую команду, одели ее футболку. Э, но не обязательно, что вы эту футболку носите постоянно. Но на матч прийти да. точно стоит футболка. Если я тут общаюсь с россиянами, то э, как ту или иную я символику. Думаю, да. Я вам дальше объясню. Ну, про вот этих вот национальных героев, это тоже к вам близко, да? Или как? <звучат> <эн> Смотрите, мы можем обсудить этот вопрос. Вы как-то осведомлены хотя бы поверхностно в этих вопросах? Или вы так <звучат> <Mitarat 'a> просто <звучат> знаете <sneaking> слово Бандера и далеко, все? Далеко не поверхностно. Супер. Далеко не поверхностно. Супер. Зачем? В чем тогда претензии? Какой вопрос к Степану Бандере? Ну, да, большой вопрос. Какой именно? Какой момент? В какой момент сотрудничества? Хотя бы в тридцать 40 -м году и так далее. В чем сотрудничалось? Вот, сотрудничество заключалось. Вот, вот, э, в Польше вопрос разобраться. Он для Польши это получается, ну, как бы убийцы, да? Ну, как бы убийца, да? Осуждены на на смерть. Это получается. Для Польши он получается, ну как бы, ну для Польши uh -huh. он считает, чтобы убить да, организатор министра внутренних дел. Это там, то же самое, что кто-то убил сейчас, допустим, премьер-министра, допустим, Зеленского кто-то и скажут... Это национальный герой. Подождите, вы не в ту сторону гнете. Э, нет. Сперва скажите, нет. в чем он сотрудничал в 38-м, в 30 А, вы сказали 39-й, 40-й? Или какой выиграли? говорили? 38-й, 39-й? Нет, в 39-м году пришла фашистская Германия, освободила его из заточения. Где правильно? он сотрудничал? Он Где он сотрудничал? В чем его, с его сотрудничества знаете, были? Дайте сказать, он пожизненно сидел э, в польской тюрьме. Вермах освободил его. И он стал сотрудничать с Вермахтом. В чем он стал сотрудничать? В чем? Ну, какие он фак что? факты его сотрудничества? Уна, Уна, Унсо. То есть он был... А, Уна, Унсо. Мельник. Да, угу. да. Уна, Уна. Да. Уна, Упа. Потом Упа стала. Ага, Упа а сперва это... была Уна, Наунсо. Слушайте, он стал сотрудничать, и эти части... В чем он сотрудничал? Назовите факт сотрудничества. Как назовите этих фактов полным. Ну назовите один факт сотрудничества. Один факт. У него есть подписанный пакт. Какой пакт? Смотрите, часть у Наунсо вступили вместе с Вермахтом. Давайте так, Шухевич и Мельник, Мельник там были? Вот кто там был, давайте, кроме него, Корчинский, Шухевич и Мельник. Кто из них был? Шухей. Шухевич. Шухевич был в Унаунсо. Да. Мельника не было. Мельник уже не было. А Мельник Корчинский, был. а Корчинский еще был? Корчинский, я не знаю. Корчинский, он, конечно, какой Корчинский? Ну, Унаунсо. Ну, что, если что, мы что? про Унаунсо говорим. Не у нас, упа, хрен с ним. Украинская полтавская армия. Хорошо. В чем, он, в чем он сотрудничал? Факт сотрудничества. Как подписал договор с битлеровской Германией. Какой договор он подписал? В чем он сотрудничал? Ну, если вступил вместе, и он вступил, он-то был заранее. А Шухевич вместе с, с батальоном а это, Нахтигаль Нахтигаль, ага. вступил туда, Или... на западную полюс. Или Роланд, да, да. Почему? Бандера в чем сотрудничал? Факт сотрудничества Бандеры. Бандера, смотрите, давайте я вам упрощу. Во-первых, реальное сотрудничество с нацистской, не фашистской, нацистской Германией это пакт Молотова-Риббентропа и секретный протокол, по которому Сталин и Гитлер разделили всю Восточную Европу. Вот это сотрудничество. Первый факт. Второй. Нападение Гитлера, нападение нацистской Германии на Советский Союз, Никоим образом Гитлера не оправдывает, что до этого с ним сотрудничал Сталин. Несмотря на то, что Сталин с Гитлером начали Вторую мировую войну. Так называемая Великая Отечественная война, в ней Советский Союз действительно уже жертва. А национальная Германия тот, кто нападал. Далее нельзя сравнивать, например, Бандеру, Гитлера или Сталина. Так как Бандера боролся за Украину, он отстаивал Украину, он никого не захватывал. Не может на сегодняшний день здравомыслящий немец гордиться памятью э, Третьего Рейха, потому что они, э, скажем так, экспортировали свою идеологию на другие государства. Они не использовали свою идеологию для защиты себя же против нападающего. Они насаждали это другим. Бандера же отстаивал независимость Украины. Он не захватывал. Он не забирал никакие земли ни у Советского Союза, ни у Польши, ни у Германии. Он отстаивал свое. Да, он родился в Австро-Венгрии. Так, все у нас закончилось. Сегодня рулетка нам дает трошечки поговорить. Здравствуйте. Здравствуйте. О чем общаетесь? Я вижу, что мы с вами не, не встречались, наверное, но вы меня знаете, видимо, да? Или не? Нет? Не, ну вижу на там микрофон или что-то. Значит, что-то записываете Ну, это Записываю, мои... стрим идет. Да, не скрываю, никак вас подставлять не хочу. Да, идет стрим. Да, ну, это хорошо. О чем общаетесь? Значит, естественно. Мое предположение это об Украине, отношения Украины с Россией. Да. Ну как и Да, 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 да. Может, хотите ну, начать, нет. может, у вас есть интересный вопрос. Ну, если у вас есть вопросы, задавайте, у меня интересных вопросов не присутствует, естественно. Вы осуждаете или оправдываете нападение России на Украину? Ну, я не осуждаю и не оправдываю, но. Если выбрать это... надо, что выберете? Лично мое мнение, что Россия пока что защищается как можно защищаться в чужой области. В том, что ну, Украина обещала быть автономной, она захотела в Европу и все, по моему мнению. Ну, ваше мнение ошибочно. Украина никогда не обещала быть автономной, и даже нейтральной, и даже безблоковой. Не обещала. Это, это, это такие рвения закреплены в договоре Беловежском, Беловежском соглашении, это перед тем, как Советский Союз утратил свою значимость, встречались представители России, Украины и Беларуси, и они подписали признание, что как бы про свою независимость, и вот все эти три страны в этом договоре декларировали свое рвение к безъядерности и к нейтральности. Но там не было какого то обещания и плана, плюс смотрите, вы как Россия и Беларусь, вы тоже участники этого договора? Только вы на сегодняшний день являетесь членами ОДКБ, что есть политический военный союз, а с 2002 года Россия занималась сотрудничеством, военно-политическим сотрудничеством с НАТО. И это называлось Совет Россия НАТО. То есть Россия сотрудничала с НАТО и Россия находится в военно-политическом блоке. Почему Украине нельзя? быть какой-то там блоковой, почему ей нужно быть нейтральной, если нигде это не закреплялось, а те желания, которые озвучены, это желания, и их же Россия тоже озвучила, их тоже Россия нарушила. Мы вернемся сейчас насчет э, Украины, то, что нейтрально, не нейтрально, насчет членов ОДКБ, как вы говорите, да, по моему мнению, это не является э, сопоставимо, что НАТО. Почему? НАТО ⁇ это да, военный союз. И именно обозначены военные союзы. А ОДКБ? И, и ОДКБ это торговый союз, это не, не военные союзы. Это, это военный союз, вы путаете. Вы путаете с таможенным союзом. Mm. Смотрите, как расшифровывается ОДКБ, mm. все ж просто. Mm. Как расшифровывается, я как бы вот, ну, рус... не Вот но... Ру русским языком О-организация, Д-договора о коллективной безопасности. То есть, ну, это то же самое, что НАТО. Это один в один то же самое, что НАТО. Но Региональная международная организация. организация в области коллективной безопасности. Ну, коллективная безопасность. Это то же самое. Вот тоже то же самое. Один в один. Просто другие страны. И Даже эмблема. Смотрите, эмблема какая, как у НАТО, кстати. Я раньше не обращал внимания. В ОДКБ, как я понимаю, Индия входит, правильно? Кто? Индия, Индия входит в ВДКБ, правильно? Нет. Ну, а кто? Какие страны входят? Я, честно, не знаком ток, поэтому хочу у вас спросить. А давайте страны? сейчас посмотрим. Я тут с русско русскоговорящей Википедии. Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Россия, Таджикистан, Армения. А членство заморожено в процессе выхода. Армения выходит, Армения с НАТО уже проводит общее учение. Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Россия, Таджикистан. Ну, это бывший Советский Союз. И, естественно, до этого, как полагается, что и Украина, как бы, да, мы были военносвязаны вообще-то. До этого. Мы были, были, да были. сплыли. Mm -hmm. Смотрите, я mm -hmm. вам по-другому mm -hmm. объясню. Смотрите, с 90... что я постоянно путаю? Когда Черноморский флот договор, не помните? Договор про mm -hmm. базирование. Я исторически говорю не подвязан, я а вообще сюда зашел как бы пообщаться, но некоторые моменты я знаю, да. И как бы я и к вам прислушаюсь, и могу свое как бы объяснить, если понятно это будет естественно. Вот. Так, ну. где эта штука? Не могу на... мне просто год интересно, 94 или 96, это так, к слову. Смотрите, смотрите вот с 97, вот в 97 году. Был подписан договор между Украиной и Россией про базирование Черноморского флота в Крыму. Как вы считаете, военная база российская в, в Крыму... 96 сказали, Что? 96 вы сказали, да? 7-й, 7-й. Я вот да, думал 4-й или 6-й, по факту 7-й. Подписанный 97-м. Вот смотрите, нахождение военной базы на территории Украины в Крыму, разве ли это не, не, не делает Украину не нейтральной? То есть, если Украина должна быть нейтральная, mm -hmm. почему в Украине стоит военная российская база? То есть, натовская нельзя, mm -hmm. а российскую можно. Потому что, когда Крым передавали Украине, в этот договор было внесено, что э, войска будут размещены именно флот, как бы, у берегов Крыма, или так далее, как я понимаю. Как не, вот нет, так? смотрите, Украину передавали, э, Украине передавали Крым, не Украине, а Украинской э, РСР Передавали в 1954 году. В девяносто первом году распался Советский Союз, а договор о базировании в девяносто седьмом году, почти двухтысячный. Вот я извиняюсь, перебью, да, вот до вас тоже блогер мне попадался, человек говорил, ну, я как бы не понимал, я его просто слушал, да, вот, и как бы не отвечал, потому что он чуть агрессивный был, вот, и он говорил, что передавалось в 1984 четвертом году, ваш же блогер это Ну, это он глупость говорит. Ну, Возможно, и если он глупости говорит, а вы другое говорите, ну я думаю, что. Смотрите, это... заходите в интернет и, и думаю, находите объективную мне... информацию. Может ну, я не прав, может я не прав, но лично мое мнение, это было при развале Советского Союза Крым передался с условиями, что будет автоматически Украина авто... автономная, я извиняюсь, да, а именно нейтральной стороной. А что вы вот. это все не перепроверяете? Ну вы, смотрите, вы понимаете, что вы можете сейчас э, из-за своей неосведомленности поддерживать ну серьезную преступную, по сути, ну ужасную ошибку? Это не, не России условия были, это были условия Турции, потому что изначально, когда Турция Крым передавала раньше России, да, такие условия и стояли. И с этими же условиями Россия передала Крым в Украине? Вы не поняли мой вопрос. Вот то, что вы сейчас вещаете, вы, э, э, вы никак не проверили. Я вам сразу, скажем так, забегая наперед, могу сказать, что вы говорите сейчас космическую глупость, но смотрите, в чем суть. Данный, э, помните, с чего вопрос начался? Оправдываете ли вы или осуждаете? То есть... Если ваша неосведомленность влияет на то, что вы не разгадаете какой-то кроссворд, это не беда. Но вы сейчас оправдываете самую большую в мире войну, и поэтому нужно четко быть уверенным, что те аргументы, на которые вы опираетесь, они есть достоверные. Вот у вас нету, вот у вас какая-то Алиса или, Сири, или чат GPT, вот чтобы даже не, не тратить калории пальцами, не писать, открывайте и говорите там, Давайте попробуем, например, вот у меня чат GPT. Можно я извиняюсь. У коли, коли Крым был передан Украине, Крым был переданий Украине у 1954 році. Ну то, то есть, вот просто даже от просто даже вообще-то чат GPT довольно-таки опасная история. Потому что он тебе сказал, если ты блогеру какому-то в рулетке поверил. То чат GPT для тебя, наверное, это слова истины. А лучше зайти и проверить. И ты бы ты зашел ну, бы в Google. вот Google вот... наверное, покажется. Ну, без обид на самом деле, да? Вот так же он спросил, я не знаю, он может у голосового помощника спросил. И голосовой помощник ему ответил 84-й. После, ты... как как, после того, как он сам сказал, я говорю, попроверь в интернете, когда было. И он когда забил... Голосовой помощник украинский именно, да, отметил, что 84-го. И на данный момент мы, ну как бы, уже вот такие сомнения. Я, естественно, да, я посмотрю, когда на самом деле было все вот. так далее. Ну, Вот. Вот да, к чему вопрос. Я... Тебе он сказал одно, ну, я сказал третье. Почему ты строишь свое мировосприятие со слов каких-то людей в рулетке? Не мне верь, не ибу верь. Даже чат у G5 не верь. Возьми проверь, напиши в Гугле, напиши в Яндексе. Зайди в такую Википедию, всякую. В этом моменте мне уже интересно стало, потому что уже третья сторона, то есть первая ваша, вторая ваша, третья моя, опять же. А и где мне... твоя, Твоей нету, понимаешь, что вот ты говоришь, я сосомневался, а как-то эти сомнения проверил, да, да, развеял да, или подтвердил. Да. подтвердил? Ты, я ж говорю, да, а, да, а, а да, что да, будет, да. если ты почитаешь и окажется, что это брехня, то, что ты думал? Получается, что и войну ты зря поддерживаешь? Нет, причем здесь войну зря поделить? Война это вообще отдельная тема. А Почему когда... отдельная тема? Ты ж мы ж сюда пришли по, с разговора про то, как mm -hmm. ты оправдываешь. Это, это, это этапно все происходило, mm -hmm. поэтому война это уже следующий этап. А первый этап это был Крым. Откуда ты этой... это берешь все? Откуда ты это все берешь? Почему? Вот mm -hmm. что ты считаешь, что надо на такие этапы разбивать? Mm -hmm. Ты специалист в этом? <laughs> Замерз, да? Здравствуйте. Ну, старославянский язык, украинский. Мы ничего не понимаем. Не, я договаривал мысль, с вами готов русским языком пользоваться. Ну вот это другое. Ну расскажи нам. Мы ждали внятного человека, адекватного человека. А то все украинцы ругаются, знаешь, вот вы Кацапы, вы, вы Москве. А вы москвы, как... Ну да, есть флажок «Россия». Но нужно уточнить, откуда вы. Вы из России? Не... Я имею в виду украинцы, все на нас говорят, Мы же не все враги вам, мы же и друзья тоже. Не, а вы, вы из России, да? Я флажок просто Россия вижу. Да, мы, мы, все, понял. Не, ну почему украинцы так реагируют на россиян, я понимаю, но действительно бывает по-разному, и поэтому я пытаюсь узнать ценностную систему собеседника. Может, вот, вот и я, на той неделе нет, я встречал. Вот встречал, например, бойца батальона добровольческого корпуса российского, который э, плечом к плечу с украинскими военными отстаивает. То есть э, флажок действительно это такое, не, не далеко не все, далеко не все, что нужно для того, чтобы понять. Вот простой к вам вопрос: вы оправдываете или осуждаете нападение на Германии на Советский Союз? А кто же? Кто же будет его оправдывать? Не, его не правду? поверите, Пред... предыдущих 9 россиян. Предыдущих 9 россиян. Вот, вот вам вот я э, начал это делать как: Я специально э, пытаюсь понять, как человек смотрит на эту ситуацию э, в том нападении. И так как он мыслит, потом пытаться разбираться с этим нападением. И самое смешное, что вот 9 предыдущих э, было 10. Десять раз я задавал этот вопрос, и один раз россиянин говорит, да, я осуждаю, это ужасно, а кто же может там оправдывать? Остальные 9 начинали, пытались оправдать. То есть некоторые честно мне говорили, я понимаю, что ты это все ведешь потом к российскому нападению на Украину, и, а кто-то ничего не говорил, а просто пытался, говорит, ну вот если бы не было концлагерей, то еще было более-менее. Ну в принципе же Гитлер защищал свой народ. Слава Украине, господи. А а Как тебя пока... Как тебя как зовут? А как когда... зовут? Как Станислав. Я Магомед, это наш Володя. Ага. Станислав, а когда это все закончится? Меня зовут Володя. Когда это все закончится, Ты не в курсе? Ну, когда никто не знает. Вот смотрите, кто вам рассказывает, когда закончится, вот это гоните дальше всех. Никто не знает, когда. Давать прогнозы. Не, ну подожди, мы ж вам не враги. Кто вы? Ну, ну да, Те, России, те россияне, которые, те вы россияне, которые нет, поддерживают нападение. И еще своими действиями да. помогают Украине, конечно, никаких вопросов. Ну да, я понимаю, что мы все, все русские. Ну, давайте, подожди, подожди, Станислав. <coughs> ну, ты пообещай, что не будешь жугаться. Может, такой вопрос тебе, да? Конечно, адекватный вопрос. Ты, вижу, адекватный человек, да? Умственно такой уже Слушаю э ваш вопрос да. человек. Вот, значит, что? Ну, вот 9 лет, да, 9 лет был бардак, mm -hmm. По... дети, мирные люди спрятались в подвалах. Но они попросили помощи России. Давно просили помощи России. Но в чем Россия и не смогла отказать? Конечно, я против войны этой, конечно. В чем Россия и не смогла отказать? Девять лет люди Али ангелов на Донбассе. Вот все это как ты осмыслишь? Это все неправда, что ли? Неужели это все неправда? Смотрите, э, что такое аллея ангелов, знаете? Дети, да, дети. Могилы детей. Что, де могилы детей? Где эти дети по***? Донбассе. Что значит на Донбассе? Донбасс это огромнейшая территория. Это огромное количество людей там. Где, где дети побили? Ну, по я тебе не, стал назвать города. А потому что вы их не знаете. И пока за, за год, за год общения в рулетке ни один россиянин, ни один не сказал мне, где же эти дети поехали. По телевизору слышат аллея ангелов, аллея ангелов. Ни один не знает, где эти дети поехали. Ни один не знает, что в 2020 году от войны на Донбассе поехали 8 человек. В 2021 году от войны погибло 15 человек. А теперь к вам встречный вопрос. Вы знаете, в каком году был референдум так называемый об отделении Крыма от Украины? В каком году был этот референдум? Знаете? Может быть получше. Но мы не сильные политики, политики. В 2014 году под предводительством... Политики у нас нет. Мы не нет политики. Нет, подожди, Станислав. А почему эта война идет 11 лет? За что мы воюем? Я, же вам за сейчас, что? я вам же сейчас объясняю. В Крыму был псевдореферендум. В Крыму был псевдореферендум в 2014 году. Почему он был псевдо, объясню. Потому что по закону такие референдумы проводиться не могут. В вашей стране, в России, за призывы к таким референдумам от 6 до 10 лет. Это называется сепаратизм терроризм. Нельзя призывать к референдумам по отделению какой-либо области. Далее. Если даже такие... Ага, я понял. Мы попали. Чем же еще видно. Вот. Я бачу, что Владимир дуже хочет знать, когда закончится война и чем. Чому... Здравствуйте. Здравствуйте. О чем общаетесь сегодня? Да. Я не сегодня никогда ничего не общаюсь. Понял. Давайте тогда не общаться. Давайте. А вы-то, я смотрю, вышиванки, вы как все красивые. А почему на русском мове тогда общаетесь? Давайте на украинской мове Давайте. общаемся. Давайте, начинайте. Давай, да. Начинай. Нет, ты, так же ты, ты, начинай. Ты же, ты же вышиванки там при mm. всем так я с другим, с кем-то в вышиванке и поговорю. А с тобой зачем э, э, украинскую мову? Ой, так творить? я тебя понимаю. Так я тебя понимаю. почему ты на такой русской мове, как ты говоришь ее? Ты понимаешь, потому что ты тоже знаешь украинскую мову, пусть даже и ча частично. Не, как ваши, как ваши. Да. Э, э. Час ночи. Чего? А ты Вы что, Патюшки, а? А? А ты? Не вставать утром на работу. Ты что? Да. А? Ну ты вспомнила? А когда я тебе об этом говорю, ты что мне говоришь? Тебе утром не вставать на работу. Вот, вот и не водка. Вот и не водка. Пора, ясно? И не хуя. Началось у него опять. Началось, я сейчас думаю. Ну так вот, друзья. Иди. Вот, все, началось, да? Все, смотрю, смотрю, трезвые, пошла. Видишь, как боженька тебя не любит. Вот и все.